Всем добрый день. До этого момента, наверное, досмотрят только самые терпеливые зрители. Я немножко тут запачкался, пока стол делал. Как вы могли заметить, я занимался сварочным столом. Навел у себя порядок немножко в мастерской, а то я его захламил металлом. Я люблю собирать всякие обрезки. Ничего не выкидываю, ничего не сдаю на металл.
Ну, такой вот, в принципе, хороший столик получился. Пошло у меня на него 40 метров профильной трубы размером 25 на 50, толщина стенки 2 миллиметра. Ну, я уже тут делал по полной программе. Снизу сделал полочку. Уже сложил туда немножко металла, под низ положил. Тут у меня будет сварочка. Ну, сверлильный станок здесь временно будет стоять. Я еще не знаю, куда его определить. Но главное, что у меня теперь есть стол, который имеет более-менее ровную поверхность. Потому что, как видите, прилегание правила довольно неплохое. Ну, где-то есть, может, там полмиллиметра или миллиметр зазора. Ну, это не так критично. Я здесь еще сделал такую подпорочку снизу, чтобы дополнительно выровнять стол. По центру приварил еще на ребро еще одну профильную трубу. Потому что много самодельщиков, сварщиков показывает, как они делают стол. Но сколько я не смотрел, никто не говорит о том, что профильная труба сама по себе очень довольно кривая. Она гуляет плюс-минус 2-3 мм в разные стороны. Ее нужно конкретно на ней поработать, чтобы она стала хоть немножко более-менее ровной. Здесь, как можете заметить, я сразу пустил 2 трубы на ребро, чтобы у меня не шло прогиба стола, когда я буду ложить что-то тяжелое. Ну, в принципе, доволен работой. 2 дня у меня вместе с помощником моим ушло. Без помощника, конечно, ушло бы больше времени, учитывая съемки. Сюда я кинул вот такой листик USB. Если что-то надо делать мелкое, буду делать на нем. Ну, в принципе, у меня еще есть и второй стол, но он у меня завален всякой мелочевкой. Всякие болтики, гаечки, ключики. Мне нужно будет еще, хочу сделать на этот стол хорошие тиски. Ну, хочу сделать самодельно, я думаю, это будет интересный контент. Ладно, всем спасибо за просмотр, до свидания.